домой захочет, запрыгивайте на ступеньку ко мне. Красный сюда все бегом, бегом. Вдруг не хватит. Короче, у нас Виолетта, Ред, Сеня и Зеленуха. Там капли текут по пакету. Ай, смешные. Мокрые, все грязные какие стали. Божечки, божечки. Я же вам поставила миску с водой. Куда ты несешь? В этой луже еще ряска плавает из прудика. Ну что там, грязь что ли жрет? Что вы делаете? А куда вы? А чего вы испугались-то? Чего вы испугались, куда вы бежали? Там лужа собралась в пакете, огромная, очень грязная лужа. Не знаю, почему она такая грязная, вроде целлофан нормальный. Но им нравится. Грязюлька нравится. Там съезжу кота на обед. Красный все бегом, все бегом. А что? Он в кадр. Мокрые, мокрые. Сейчас в теплый домик пойдете.
Домой-то пойдете? Или будете доедать улиток своих? Ну, кто хочет домой? Идите сюда. Идите, кто домой? Малый. Куда ж противно, еще хотят купаться, надо же. Не заходят ведь под кресло, где сухо. Все там, где льет. И налито. Господи, какой что грязный. Куда пошли? Куда пошли? Эй!